Время падало в сад, расцветали фиалки, распускалась сирень, белоснежный жасмин. Время падало в сад, его не было жалко, пролетали часы, словно призрачный дым. Как луна разливается млечно по крышам, как стелился туман на вечерних лугах, время падало в сад, так же тихо, неслышно, как летит одуванчик, исчезая в ветвях. Время падало в сад, и холодные росы ранним утром одели в бриллианты листву, золотые шары и последние флоксы освещали собой синеватую мглу. Время падало в сад, как осенние листья, все быстрее дождем, потемневшей рекой. Наставила мне холст, палитру и кисти, и тот морозный закат, что горит надо мной. Прозрачный снег лежит в лесу едва зеленым, пожухлый лист живую землю греет, а за прибрежным косогором еще дыханием зимним веет. Ресницы у весеннего дождя прозрачные и золотые, и шалая вода мурлычет, уходя, ворчит на облака по-зимнему седые. Янтарный лютик, чувствуя весну, мелькнул, пропал, играет в прятки. Я пальцами сгребу осеннюю листву и разыщу жемчужинку фиалки. А за сараем сахар, а не снег. Он так блестит, хрустит, стремится в бег. Скорей, скорей, под гору веселей, туда, где талая вода смывает берега. Над осимой черной пашней, позолотую на яшме, время листопада открывает клады. Золотистыми штрихами, звихренью винтами, листьев желтые крутень взвивается весь день. Золотые лапы клена, будто царская корона, утверждая статус свой, воцарились над землей. Полнокровная рябина наливается рубином, ждет морозов, чтобы стать для рябиновки подстать. А в садах по всем деревням бьются яблоки о землю. Мне на яблоню не влезть, да и сколько можно съесть, не достать. Но как красивые яблоки под небом синим, как румянец на ветру в наливном моем саду. Лес пронзителен и ярок, тени глубоки, словно посланы в подарок золотые дни. Тихо все, лишь стрекотанье ясное в траве, речки мирные журчанье, блики на воде. Тихий день, как будто спящий, нет ни ветерка, на лугах, как на картинах, высоки стога. Все как будто ожидает осени приход, и Господь благословляет золотистый мед. Спас медовый, воскресенье, медовух кипень, в завитках ее витает призрачная тень. С вами я сегодня, это праздник мой, раздается голос папы где-то над землей. Не забыли, значит, буду где-то там я жить, и не надо, Бога ради, обо мне тужить. День пронзителен и ярок, чувства глубоки, это свыше вам подарок. Золотые дни.